Буквально где-то недели две назад заявил здесь, в этом складе, но вот там больше было вашего брата, значит, я сказал, что мы не у политики не собираемся здесь в политику. Наше дело давать послуги, хоть, хоть какие-то, чтобы они более равнялись более-менее качественным послугам. И за это хочу наголосить, что на сегодняшний день этот митинг, который проходил по ворот предприятия, я считаю, с моей точки зрения и значит, с моим коллективом, это была чистейшая провокация, которая сегодня только выгодна на руку нашим врагам с Россией. Больше никому. Значит, я могу так э, железно сказать и заверить. Почему? Потому что значит, сегодня вот это раздрай, вот это недоверие друг к другу, это война среди нас, это хуже, чем война с Россией. Значит, если мы сегодня сами не можем здесь помириться, то я не знаю, что это значит. Значит, знание одно, что великая Великой вс войну, значит, и заки, и не заки, и, как говорят, значит, даже волки и собаки, и то жили дружно, потому что чувствовали, что это война. Вот. А мы мало того, что там люди воюют, мы еще тут на месте воюем. Скажите, пожалуйста, а как мы дальше будем, если вот так мы с друг с другом пересоримся? Куда же мы пойдем? На какую войну? Да перестреляют всех друг друга в спину. Все друг другу в спину перестреляют. И хочу сказать по поводу еще раз этого митинга. Почему, значит, вот, кто был руководитель митинга? Свобода. Значит, свобода явилась с опозданием первых, значит, вот наметили, во-вторых, вот, Раскрутили это дело. Значит, кто заметил, кто не заметил. В первую очередь они начали брать интервью. Интервью снимать и, и тут же значит, где-то передавать по телефону, отчитываться, что все они свое дело грустные сделали. Через 20 минут ни Яриновского, ни его помощника э, помощников там же никого не было. Они говорят, якобы пошли в горисполком, но они тут были действительно в горисполком, но там их не было. И этих людей оставили на произвол судьбы. Значит, вот. В отношении, значит, э, тех людей, которые были сегодня на митинге, я хочу сказать, мы много попрашиваем, много у нас есть портреты их, значит, вот, мы свяжемся с каждым индивидуально. Почему свяжемся? Потому что мы поняли, что у каждого человека есть какая-то проблема. Значит, какая проблема? Вот одна женщина кричала из-за того, что она заплатила 150 рублей за э, что ей числили канализацию. Вторая что ее, значит, надо здесь спускать, чтобы была горячая вода. Третья еще что и так дальше, значит. Вот. Мы постараемся с каждым из этих людей не давали связаться и все же, значит, вот по возможности решить этот вопрос, значит. Дальше по боржнякам. Я знаю, что, значит, много есть, очень много боржняков, но я э, могу заявить, значит, что с каждым боржняком я согласен работать индивидуально. Есть много методов. Повышение задолженности. Хай приходят, я их каждого выслушаю, и значит я думаю, что мы решим нормально, значит, если нету долгов 30 и 40 тысяч, если долги такие порядок вещей, мы с каждым едва сядем и вызначимся, как э, этот человек будет платить. Вот, вот руководитель митинга, вы посмотрите, значит, вот, значит, сегодня разные наговоры, Ириновский там рассказывает, значит, что вот эти варьи, бандиты, не украли, закрали, там все, значит, вот, э, Я вам скажу, значит, а, что мы, что в том числе я имею очень много недвижимости, я в городе не имею никакой недвижимости. Не имел и не имею, хочу вам сказать, значит. Это раз. Второе, значит, что Я не имею еще долгов, ни за что, ни за квартплату. Я не имею долгов, ну, потому что не за что платить, значит, что, вот. А когда депутат городского совета имеет 9 тысяч за землю, Значит, вот. Мы посмотрите на YouTube, мы выкинули сейчас, вот так и напишите. Мы выкинули сегодня, значит, как он разговаривал с моим главным инженером, который сказал, ты должен 9 тысяч, он подбежал, ему говорит, а ты откуда знаешь, а ты кто такой? Значит, вот. Это заснято все, вы можете посмотреть, на чего. И как можно сегодня человеку самому замаривать за три года не платить за землю и поднимать э, или обсуждать кого-то, значит, если сам непорядочный. Дальше, значит, его помощник по свитку, 4860 гривен только, квартал, то есть плата за квартиру, люди добрые, так да сколько не платил, это нормально или ненормально для чего? Кстати, это один из предводителей, значит, печатной листовки, который понял, что э, дело пахнет керосином, значит, мои люди, когда поехали, его бывший родственник, значит, он нам отдает э, 4000 листовку, заберите, говорит, это я еще не успел раздать. Это посидка сам лично. Это тоже можете написать, значит. Значит, дальше. Громик. Вот. 803 коммунальные. Я не платил, платить не буду. Я в воду все плачу, а это платить не буду. А почему? Потому что он юрист, видите ли. Юрист, значит, мы его, э, я думаю, что будем судиться. Э, эти деньги высадим, значит. То есть те предводители сегодня, которые были на митинге, значит, я говорю, они нас больше сталкивают, ведут не к тому, что мы хорошо жили, а именно ведут сталкивание с таком раздраве, что мы себя столкнулись в бабы на черт. А потом пришла Россия, и она сверху только хлопнула и забрала всех на черт. Значит, мы, я еще раз повторяю, что мы должны сегодня жить, друг друг друга обнимать, целовать, все, потому что мы не знаем, что у нас впереди. Смотрите, какая это страшная война. Они не думают за войну, а думают, как воевать на месте, вот они забили, как в Великую часть войны, таких называли кем? НКВД вот, которые которые, что-то воевал, а кто-то чужий э, чужих жен значит, э, развлекал значит, вот. Хотел сказать, щупать на Короче, что не это. Вот. Так и они них на войну. Меня скоро 70 лет, я вам сказал, военком, я первый записался. Первый список, они говорят, мы тебя не возьмем. Я говорю, ладно, я согласен, там, юшку варить, там, значит. Ну, снаряды тоже тасить не буду, потому что не тот возраст начал. Ну, развлекать буду красным человеком. Что-то буду делать. Хай идут, да идут, они здоровые мужики. Всем 40 лет, ходят, воюют. И защищают нас, значит, вот они Это вот, тоже касается... Так. И еще у меня такой интересный вопрос, я бы хотел выяснить э, перед прессой, значит, у меня должность гражданская, король воды, говна и пара. Вот. Вот так и напишите. Я одного не понимаю, почему королю воды, говна и пара пришли с покатом э, отдать отдайте мне мошек. Я что, мошека брал? Что руки геть от мошек. Руки, руки геть от мошек. <пух> ну, люди, не выходи, думай, куда ты ведете. Хотя ты думает, думай, куда ты ведете, людей ведешь. Причем тут мошек? Так я сегодня могу всех собак на меня повесить, что в городе не существует. А я откуда знаю? Здоровый плакат, значит, вот, вот. Он миллион. Я Я считал, что у меня может быть такие, ну, и не сказал дружеские, ну, здравствуйте, здравствуйте, значит, такие отношения. Оказывается, типа, у тебя плакат, где-то утопило, на аэроканализации. Миллион там в Еще, это мне припишут, значит. Вот отношения тоже хотел сказать по этому. Значит. Теперь хочу, значит, так сказать, поплакаться по тарифу. Все прекрасно понимаем не только я, а весь коллектив работающий понимает, что э, тарифы драконские. Они не только у нас, они все по Украине такие. Значит, вот. И все вы прекрасно понимаете, в чем суть дела. Суть дела, значит, вот что. На сегодня нету державы грошей, еще и война идет. И я считаю, значит, вот, я очень понимаю, что люди не получают зарплату такую, как надо. Значит, в том числе у меня в коллективе много если по тысячу человек рабочих, которые не получают, пускай там по три, по две тысячи, кто четыре работы, тысячи на вот. Но у нас работа неординарная, у нас работа, э, ну вы сами знаете, если я вам расскажу, значит, что даже у нас столовый, значит, есть ложки отдельно, вилки отдельно, вот. Вот, это может быть не на прессе, вот, не для прессы, я просто вам говорю, значит. Это за то, что у нас очень много люди работают в связи с канализацией, значит. Люди так привыкают, он три раза проходит в одну комиссию. И человек так привыкает, что вот сидит, значит, в руки в эту канализацию, тут носит яблоко, вытирает, тряпку тряпку есть. Вот, вот, они попривыкали. То есть вот, и за три тысячи рублей я бы меня, я в жизни никогда не пошел. И другой не пошел, работать некому. Сегодня молодого, мы не можем найти туда, кто пошел работать. И так все у нас в основном люди занимаются таким особенным. Важная, ну, важная профессия это тепловик, это водяник, это канализованный и так дальше у каждого связано э, с обслугой, никто же не хочет на сегодняшний день у нас недокомплект людей, как там на работу с зарядом. никто не хочет идти у нас сегодня на ТЭЦ машинисты работают котлов, машинисты этих э, турбин, по 80 лет люди добрые, Ее вот двое ведут к машине вот, к машине двое ведут и некому работать Хайдут молодые, кто на работу. Мы же возьмем, пожалуйста. Выучим, как работают. И тем не менее предприятие работает. И последнее, что я хочу сказать, на вот, Это может грубо будет, не грубо, может там страшно, не страшно, но хочу сказать, что готовьтесь к зиме. Не мы, а вы все готовьтесь к зиме. Имейте про запад все. И буржуйку, и электроплитку, и все на свете. Газа не будет. То, что наши делают враги, вы посмотрите, что они нам делают. На сегодняшний день же у нас лежит бумага у меня на столе, сократить 30% газа. 30% уже есть, значит. Значит, уменьшить графики. На сегодняшний день мы разрабатываем, что санитарная норма графика будет. Но я не заверяю, что пока нам только предлагают, министерство, все. А дальше, не дай бог, что оно будет. Будет санитарная норма не 18, а 16. Не 21, а 19. Значит, это а цель сэкономить 30% газа. Вода горячая не будет не 50, а будет 45. Вот. Это не, от, не добрый жизненный а так делать. Потому что сегодня пришел и срок платит кредиты. Значит, вот. И одно из условий, значит, дадут американцы, не дал дадим, платите это, кредиты и поднимите тариф. Что на этом тарифе дальше ехать нельзя. Вот. И все мы прекрасно понимают, что это очень сложно, очень тяжелые тарифы. И очень будет сложно на люках, на, на людях, э, людям. Значит. Но никто не ни один сегодня на медике не сказал, значит, и не обмолвился с руководителем, что на сегодняшний день разработан механизм сплаты. Он не субсидия, а разница в деньгах. Разработан механизм. Все почему-то молчат. Значит, на этом механизме работает сегодня, начинает Чехия, Словакия. Германия, Канада, ну, все страны мира, потому что газ очень дорогой. Значит, эту разницу, если будет механизм, он будет перечисляться за счет того человека нам на предприятие, если, значит, он брал тепло, эта разница в тепла от того тарифа до нынешнего тарифа будет перечисляться нам на предприятии. И человек практически не потеряет ничего. Единственное, не могу сказать, там сейчас решается, значит, сестра, социальный заход, э, значит, там, значит, э, решает вопрос, значит, какие быть критерии для того, чтобы получать эту помощь. Я думаю, что э, если раньше было, что там имеет дача, у которой по задней 600 картошки или там машина забороль, не давали субсидию, я думаю, это сейчас нормальный рассудок. Так, подумают хорошенько и решать вопрос так, как надо. То есть, так. И я не вижу сегодня такого крика, сегодня действительно, да, подкричать, кричат на клинике. Сегодня обратно э, кричал э, ой, Там кричал, по-моему, двоих есть руку. Я сейчас ему двоим, он слава что у нас вторых и два раза нет. Но это все броне, бронек. Значит, у, -у, -у Клиницких два тепловых предприятия. Это э, тепловые нарезы и западная котельная. Западная котельная перевернула одна треть того предприятия. Э, там у предприятия, этого центрального предприятия тариф на 30 гривен в и калория выше, чем у западного предприятия Это в одном и том же городе. Значит, риск слагается в того, что он есть. То есть, из что-то стоит, он уже то вот такая ситуация. И как раз, громадский телевидение зашло, я бы хотел бы слово сказать громадский телевидение. Я очень благодарен на громадское телевидение. Мы заявили прессы, что вы не громадское телевидение. Вы э, телевидение, я пришел прессу, чтобы написать мои слова. Вы работаете не на громаду, вы работаете на Россию. Вы предатель и работаете на Россию. А я поздравляю -то всем. Расскажу почему. Эти ребята, значит, значит, вы меня по экскаватору, я вам рассказывал, брали интервью, значит, там выставили все, что я говорил, не говорю, все выставили, значит, вот. На второй день вы проехали по производство, хорошо, приехали. Есть. На третий день не досмотрели даже половину. Им поступила команда от э, правого сектора, не ехали, запрет, не поехали. Понимаете, значит, значит сегодня такая же самая история. Чего человек выходит, освещает. Он освещает, освещает это, э, как бы, свободу. Все, больше не интересно. Коли громадский телевидение. Значит, и не надо брать нас за в часа и кидать нас туда от работы полетит 3000 рублей. Значит, те пенсионеры, которые получают пенсию, пенсию мы им платим, а не вы. Мы платим, мы платим 20 миллионов пенсионного фонда. А Та, звідки така інформація, що ми співпрацюємо що ми працюємо в рамках? Я, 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 я з вами общаюсь лично в останній раз, я більше не хочу вам общатися. Тому що я вважаю так, когда престо приходить, как все приходять, ми ну, прийшли так, полтора, полтора дня поїдете, ну так хорошо. Або наші журналісти ми знімали 60 гігабайт інформації. Як ви ну, думаєте, скільки потрібно провести? Ви мені пообіцяли приїхати до конца снять і показати. А що ви показали після этого? Мы не стыгаем. Да вы ничего не показали, ребята. Вы ничего громадского телевидения. У вас понимаете как? Тысяча человек работает, это сорватцы. А громада, которая пришла, 80 человек во главе царь да, это громада. А мы вам не громада, мы говно почути после себя. Вот это мы. Понимаете? Сегодня, я бы свобода нас не вызвала, я бы ну, вообще э, не был рад, если бы у нас были совсем другие события. Я бы готов был по-другому разговаривать. Я с вами выступал, я прошу прессу меня поддержать и написать, что я сказал. Это не громадское телевидение, это карманное чьё-то телевидение. Чьё-то, я не знаю, это или Свобода, или там право сектора, или не всё равно. У вас вот, есть аргументы такие? то Есть, да. Есть аргументы. То да, у прилюдников есть аргументы? Да, я у прилюдов этих аргументов, вы меня обманули. Вы били меня, значит, вы били меня, пообещали меня все показать честно, добросовестно, лично вы пообещали честно, добросовестно, по качеству телевидения. И вы ничего не показали, мы исковеркали все, то, что я говорил, показали. Значит, вот, а что вы не показали, интересно, вот в таком случае, значит, что нам через э, неделю отдали эскаватор, раскурочили и, и раскрабили. А что же мы не приехали, не показали? А, мы с и за и так далее. Я камень. вам сказал, что давайте я приеду, а вы сказали, что а. а я буду пребывать в Киеве. На той день, когда вы мне телефонировали, я А я для чего не вам, послушайте, молодой человек? Я что, он начал за на интервью давать? У экскаватор Мне, мне есть четыре дамы, меня есть, значит, я это вот, главный инженер, идите общайтесь. Я что вам? Я сказал, вот мнение, вы работаете... На, вашем предприятии працюет тысяча человек. Не как не нам не найти того, кто нам нужен, который нам покажет экскаватор? Есть пресс-секретарь директора, приходил, он говорит, все идет, где надо. Не надо. Все находят, без меня туда будет. Дорогие я вам сказал, значит, я там не мне это, вы карманы, карманы Но не для команды. Вот кто приходит, значит, руки ворвать, да, это карманы. Значит, а что ты не снял, если сегодня пришли, значит, ко мне, пока тут начал отдать и то отдай, Я что, мужик набрал? Канализацию за что ли, -то, за тот был? Что ты не показал? Бо я не смею. А, а, а зараз... потому что на тобой есть цензор. Які цензори? Не знаю. Розумієте, у нас зараз семеро чоловік, среди них шість відсутні в то <реш> ну, Тобто четверо відсутні в камень, а двоє заняты вони не могли. Працюю сьогодні тільки я один. Дома, Як я маю справитись на всіх знову сняти до сьогодні п'ять робити? Об'ясняю об навіть тебе, значить, <свят> що хорошого репортера приєднується чесно. Это чесность. А прихоли, вони ніколи не будуть дати. Я репортерам. Знаєте, в Україні діє про не невинуватості. Поки мою вину не доведено в судовому порядку, ви не маєте права мене обзивати нечесним хабарником, кабанником. Ну, я ні раду сказав. А? Mm -hmm. нет, нет. нет, я не правду сказал. Подожди, я не правду сказал. Скажи. Я сам. Да? Вы переключили информацию. Подожди, вы полтора... Послушайте, люди говорят. Полтора дня они ездили и снимали. Полтора да. дня ничего. Даже одного кадра не показал по телевизору. Для чего? Мы служили бензин. Значит, зарплата водителя, зарплата вам инженера, который вас возил. Для чего это было сделано? А потому что центр проскал <свят> стоять. Застопорили. И Дальше. Нам ничего не... Кто мне пообещал, значит, что мы через пару дней приедем, остальное да снимем у вас, чтобы все знать, чем вы дышите. И, и то на первый порядок они сами признали, что да, очень предприятие сложное. Было такое? Ну я не говорю, что предприятие очень маленькое и там мало присутствует. Разговаривает и улыбается. Ну что это? Да лампочка чужая. <плес> <плес> Та я, не я Давайте щодо вашої зарплати. О. <плес> я посв... Мені вопросов по моїй зарплати сьогодні не було. Я не збираюся в комітету. <плес> вони вже, так, да, до кінця, поки дійшли, вони вже зрозуміли, що ще мало, так. Да. <плес> по зарплаті, значить, я не збираюся говорити. А я маю зі м'я. Нормально будет, она уйдет на детскую площадку? Нет, на детской площадке. Ну так не надо об этом говорить и не будет. Я на самом получаю такую, которую я работаю. За детскую работу я не работаю. У меня в предприятии есть 4 предприятия. Это водоканал, теплокоммунэнерго и аварийно 80 человек. Значит, если кто-то был на этом совещании, кто-то был здесь этот Загребляк или как, говорил, что значит, да я там работал, да. так я вам объясняю. Водоканал было 640 человек, значит, 560 человек было теплокоммунэнерго, значит, 180 человек была э, Камень-Путольская ТЭЦ и 90 человек было аварийно. Вот это я все соединил в свое время, когда, когда пришел сюда и сделал одно единое предприятие. Значит, на сегодняшний день, значит, если бы, если бы, значит, было 4 предприятия, значит, если сегодня самый плохой жертв получает оклад 8,5 тысяч, 8 тысяч гривен. Вот считайте, было бы вам 4 директора, значит, было бы 35 тысяч зарплата, 4 главных бухгалтера было бы еще 20 тысяч, 4 начальника ПТО, еще что-то, 4 главных инженера, еще что-то, и так оно было бы 10 раз дороже. Вопрос? Нет. Тебе навіть вопросів нет. Мне даже не интересно що ви тебе. Без вопросу уйти. Я всім вот эти бумажки. До Мошика ви нічого не маєте, то я. у Що ви його іще? Де він був? Не було його. Я говорю, он там був сьогодні. А що де був? Я не бачив. Я сам видев, я покажу на рядом.